7 доброго дня, пишите ориентиры Перевязки дом видео. Эй, падай! Моя на это сбыс! Вадик, иди сюда, у тебя девушка. Ой, дай которую, дай посадку на башку. Давай. Так. Это одного залезешь, что даст. Вадик, это порядок.
телефончик. Что? Що він зараз робить? Ти чув? А що він робить сьогодні? Ну? Ти перебрав всю картошку? Чи перебрав? Треба. Що осталось? Перебирай і, наверное, малину копай. Я. Пусти так от і викапай, не треба їх зрізати. Отак цілий кус викапай. Різати її. Косити її не треба. Так, тут що робиться. Плохо помив. Трапкою треба протерти. Так, всем доброго дня. Короче, грузим зерно. Грузим зерно тут стали. Так, заехавши, ворота ще не зробив. Ворота не зробив, треба зробити. Плохо помыл, не протирал. Треба взяти тряпкой сухой протерти это вот, чтобы было чисто. Давно не мыл ее. Нашла трохи шпаклевка, потому что тут был инцидент. Один человек, он там, он то слепый, ехал, 120 человек выехал, дорогу переезжал и, короче, бок протянул и погнуло трохи. Бок пришлось шпаклевать. Сейчас она трохи отлопается. Вот что тут шпаклевочка и там. Я уже тут был такие местами. Погнул. Пришлось тут. Та у вас є. Та будеш ж висипати да і брати. І є там он саме. Так-то так. Так-то так. Короче, грузим сюда немало, по 10 тонн в эту тачку.
Бывало и больше грузили, если прицепчик. Бомбим. Так, зерно. Человек спрашивал зерно. Ті не точаться, то Зерно. мужчини люблять льот. Покажу. А это сюда не точиться. Так от. Зерно кому треба. Такое от зерно.